вперед! Эверест не подведет! Крепыш, что ты делаешь? Это была я. Не думала, что запах настолько важен. Ура, мороженое! Ой! О, это вам! Мне уже гораздо лучше. Цветик, Бобби решил бросить политику ради кружка брейк-данса. Тебе нельзя здесь оставаться, Яя, потому что это моя планета, и я хочу побыть один. А синеть это по моей части. Эй, успокойтесь! Это просто картина! Это же не конец света! Стойте! Неужели мы ничего не можем сделать? Ага.